Шестерню сняли, подшипники. Что, на мойку потащим? Да, мыть будем. Подшипники в добром состоянии. Все? Шестерню установили. Гайку будем ставить вот на такой клей. И приваривать еще будем. Тяжело. Гайка затянута. Метки выставлены. Метки попали, да? Нет, рядом. Гайку на пару этих солнечных швов. Сейчас их продать. Засадника в магазин надо мне пойти. Гаечку прихватили в двух местах, Поеду до засадников все. чтобы не Есть откручивалось. колесо, лучше отмыл. Сальник старый выкинул. Будем ставить Поставил, колокол. на месте стоит, надо. А на месте будет ставить. Когда крышку поставить? Колокол прикручен. Осталось забить сальник. Ставить подушки. И собирать все обратно. Сальник установлен. Будем собирать дальше. Остальное всю навеску. Давай пробный запуск. Ох ты. Ах что ж. Угу. Смотри, как глаза округлились. Почти. Стартер такой разобрался. Вова, почини хули сейчас. Качать надо. А фильтра пустой стоит. Вот, знаю. Все, хорош. 13-й мотор-то, хули его. Шестерню надо прикатать. Ужас. Включен звук-то? Включен, включен. Посмотришь потом, не переживай. Раз. А, где звук? Давление что там? Что там?
Давление, смотрите, давление. Может, потому мы в мотор лазили. Надо это все проверить. Че, Колян, все, огонь? Диагностик тебя посмотрим. Ну, звук ушел. Ушел. Надо протереть тут. Фильтр не видно. Протереть. Вот фонарики у вас. Есть? Сиська. Да. Фонарик снизу посмотреть, что бежит. Они посмотрят. Понял, блядь. Что бежит, что не бежит.